Ли Мин Хо, его друг, страшная авария и 2 погибших. Сегодня будет рассказ об одном из самых популярных корейских актеров, чья жизнь была полна трудностей и испытаний. Оставайтесь с нами, чтобы узнать все о драматичной жизни актера, который пережил смерть, но стал символом силы и стойкости. Имя Ли Мин Хо давно стало синонимом корейской волны. Он не просто актер, он культурное явление. Его лицо можно увидеть на билбордах от Сеула до Лос-Анджелеса, его дорамы бьют рекорды по просмотрам, а каждый новый проект становится событием для миллионов поклонников по всему миру. Родившись 22 июня 1987 года в Сеуле, он прошел путь от скромного ученика до символа южнокорейской индустрии развлечений. Его высокий рост, благородные черты лица и естественная харизма выделяют его среди многих других звезд. Но то, что делает Ли Мин Хо особенным, это не только внешность, а внутренний стержень. Он один из немногих актеров, кто, несмотря на длительные перерывы в карьере и тяжелые жизненные удары, смог не только сохранить, но и укрепить свою популярность. Для многих фанатов он не просто экранный герой, а человек, с которым они росли, смеялись, плакали и вдохновлялись. Ли Мин Хо стал частью жизни целого поколения зрителей, а его путь – это не просто путь актера, а история силы, боли и величия. Именно поэтому сегодня мы расскажем все и хорошее, и трагичное, чтобы вы поняли, кто на самом деле скрывается за этим знаменитым именем. С самого раннего возраста Ли Мин Хо был активным и спортивным ребенком. Его первая и самая большая мечта – стать профессиональным футболистом. Он не просто играл во дворе, он занимался серьезно и даже попал в молодежную футбольную секцию под руководством известного корейского тренера Чха Бом Гына. Казалось, его будущее уже определено – зеленое поле, спортивная форма и путь в сборную. Но судьба распорядилась иначе. В начальной школе Ли получил серьезную травму, настолько серьезную, что мечта о спортивной карьере рассыпалась, как карточный домик. Для мальчика это стало первым ударом. Он оказался перед пустотой, все, к чему стремился, исчезло. Но именно тогда началась его вторая жизнь актера, о которой он даже не подозревал. После травмы он решил попробовать себя в другом направлении. Интерес к искусству, внешность и поддержка семьи привели его к поступлению в университет Канкук на факультет кино и искусства. Там он начал осваивать актерское мастерство, хотя сначала и не верил, что сможет добиться успеха в этой сфере. Он был просто студентом, который однажды решил попробовать и не поверил бы, если бы ему сказали, кем он станет спустя несколько лет. Эта потерянная футбольная мечта не ушла бесследно, она закалила его характер. С тех пор он знает, если одна дверь закрывается, нужно искать другую. И он нашел ее. Начало актерского пути Ли Мин Хо было далеко не легким. Первые роли, которые ему доставались, были либо второстепенными, либо совсем эпизодическими. Он появлялся в малоизвестных проектах, где его даже не всегда замечали. Но он не сдавался. Он терпел неудачи, пробовался на кастинге, изучал других актеров, оттачивал навыки и ждал своего часа. И этот момент настал в 2009 году, когда ему предложили главную роль в дораме «Мальчики краше цветов». Эта история, основанная на популярной японской манге, изменила все. Его персонаж Гоу Джунпе, наследник богатейшей семьи, с холодным сердцем и мягкой душой покорил не только корейскую публику, но и зрителей по всему миру. После выхода сериала Ли Мин Хо проснулся знаменитым. Он стал объектом всеобщего обожания. Девушки писали письма, фанаты устраивали фан-митинги, бренды выстраивались в очередь, чтобы заключить с ним контракты. Его стиль, его взгляд, его голос все копировали и обсуждали. Он стал иконой нового поколения. С этого момента каждая дорама, в которой он появлялся, становилась хитом. «Городской охотник», «Наследники», «Легенда Синего моря» один за другим проекты укрепляли его статус суперзвезды. Он больше не был просто актером, он стал символом корейской волны, лицом на международных подиумах и титульной фигурой в индустрии развлечений. Но никто не знал, что за этой блистательной внешностью скрывалась боль, которую он носил с собой еще с юности. 2006 год.
Ли Мин Хо еще только начинал свой путь в индустрии. Вместе с другом, актером Чон И-лю, он ехал на съемки. Казалось, обычная дорога, обычный день. Но спустя мгновение тишину прорезал удар. Лобовое столкновение с другой машиной. Автомобиль, в котором находился Ли Мин Хо, был буквально смят. Двое пассажиров, ехавших с ними, скончались на месте. Это была настоящая трагедия. Ли Мин Хо получил тяжелейшие травмы: перелом бедренной кости, повреждение лодыжки, разрыв коленного хряща. Ему пришлось пережить сложную операцию, в ходе которой в его правое бедро была вставлена металлическая конструкция длиной 46 сантиметров. 7 месяцев он провел в больнице. Он не мог ходить. Он не мог даже стоять без боли. А потом еще 1,5 года реабилитации. Все роли, которые ему обещали, исчезли. Его будущее оказалось под вопросом. Это событие стало водоразделом. Он мог погибнуть. Он мог остаться инвалидом. Он мог больше никогда не появиться на экране. Но он выбрал путь борьбы. Вопреки боли, страху, отчаянию и сломанному телу он вернулся. Сначала медленно, осторожно, с ограничениями. Но с каждым годом становился сильнее. Именно после этой аварии Ли Мин Хо стал другим не только физически, но и внутренне. Он стал зрелее, глубже. И, возможно, именно это придает особую силу его героям. За их глазами скрывается настоящий человек, переживший смерть в лицо. Прошло 5 лет с момента той страшной аварии. Ли Мин Хо вернулся. Он уже стал звездой и снимался в одном из самых динамичных проектов своей карьеры «Городской охотник». Именно на съемках этого сериала произошло нечто, что снова заставило его вспомнить, как тонка грань между жизнью и смертью. Во время съемки сцены погони он находился за рулем автомобиля. По сценарию нужно было разогнаться и резко уйти от столкновения. Но в реальности автомобиль не справился с управлением и врезался в грузовик, стоящий на площадке. Удар был настолько сильным, что передняя часть машины полностью смялась. Всем на площадке на миг показалось, что история повторяется. Съемочная группа в панике подбежала к машине. Внутри Ли Мин Хо. Он был в сознании. На этот раз ему повезло больше, лишь ушибы и шок. Но это была не просто авария. Это было возвращение страха, воспоминаний, травмы, с которой он только начал жить. Несмотря на пережитое, актер не отказался от продолжения съемок. Он настоял, что завершит проект. И он действительно вернулся на площадку. С тем же упорством, с той же самоотдачей. Но внутри него явно что-то изменилось. Он снова оказался лицом к лицу с тем, что когда-то чуть не забрало его жизнь. И это событие стало еще одним доказательством: Ли Мин Хо не просто актер. Это человек, который идет вперед, даже когда весь мир кажется опасным и шатким. Ли Мин Хо не только актер, но и один из самых желанных мужчин Южной Кореи. С момента его взлета к славе СМИ, фанаты и репортеры пытались узнать, кто же в его сердце. Долгое время он сохранял молчание, тщательно охраняя свою личную жизнь. Но в 2011 году стало известно: Ли Мин Хо встречается с актрисой Пак Мин Йон, его партнершей по драме «Городской охотник». Они не просто играли влюбленных на экране, между ними действительно вспыхнули чувства. Их роман вызвал восторг у поклонников. Все верили, что это не просто временное увлечение, а настоящая любовь. Пара выглядела гармонично, оба красивые, успешные, талантливые. Но, как оказалось, сказка была недолгой. Спустя несколько месяцев после подтверждения отношений агентства объявили о расставании. Причины назывались стандартная занятость, графики, нехватка времени. Но поклонники почувствовали, за этим стоит нечто большее. Были слухи о давлении со стороны фанатов, о трудностях публичной жизни, о разнице в целях.
Кто-то говорил, что после аварии Ли Мин Хо стал более закрытым, кто-то, что он просто не был готов к серьезным отношениям. С тех пор его связывали с разными девушками, с айдолами, с иностранными актрисами, даже с моделями. Но сам он либо молчал, либо опровергал. Сегодня он снова одинок. По крайней мере, официально. Но именно это одиночество постоянное, защищенное, тихое стало еще одной загадкой, которая окружает Ли Мин Хо. Почему он, человек с миллионами поклонников, один? Может быть, ответ в его прошлом. А может быть, в том, что он все еще ищет не просто любовь, а кого-то, кто поймет его настоящего. После 2 аварий, одной смертельно опасной, другой психологически травмирующей, Ли Мин Хо остался с телом, которое больше никогда не будет прежним. Металлическая конструкция в бедре, слабость в суставах, постоянная боль – все это стало его реальностью. Но, несмотря на внешнюю силу и обаяние, он каждый день боролся с внутренними ограничениями, которые были невидимы публике. Многие не знают, но после аварии ему приходилось отказываться от сцен с физической нагрузкой. Бег, драки, резкие движения – все это он мог выполнять только частично, часто через боль. Его роли нередко адаптировали под его состояние здоровья. Актер вынужден был балансировать между желаниями режиссеров и возможностями своего тела. Иногда он буквально страдал на съемочной площадке. После сцен с физической нагрузкой ему требовался отдых, восстановление. Но он никогда не жаловался. Он продолжал сниматься, потому что чувствовал ответственность перед зрителями, перед командой, перед самим собой. Психологически он тоже изменился. После всех испытаний он стал более замкнутым, сосредоточенным, серьезным. Он редко делится личным, редко дает интервью с откровениями. Возможно, это и есть его способ защиты не позволять миру увидеть ту боль, которую он носит внутри. Но именно в этой борьбе и заключается его сила. Не каждый сможет продолжать карьеру, став символом романтики и харизмы, когда каждое движение напоминает о боли. Он не просто преодолел физические травмы, он превратил свои шрамы в броню. В Южной Корее каждый мужчина обязан пройти военную службу. Ли Мин Хо не стал исключением, он был призван в 2017 году. Однако, из-за серьезных травм, полученных в аварии, он не мог служить в армии на общих условиях. Вместо этого ему назначили альтернативную службу, он работал в Государственном центре обслуживания в Сеуле. Многие восприняли это с уважением, ведь он честно исполнил свой долг, несмотря на ограничения. Другие, как это часто бывает в Корее, подвергли его критике, мол, звезда, и снова особые условия. Но правда в том, что после такого количества операций и металлических штифтов в теле он физически не мог быть полноценным солдатом. Даже служба в офисе давалась ему непросто. Он отработал все положенные 2 года и вернулся к съемкам, вновь доказывая, что не боится ни давления, ни суждений. Ли Мин Хо – человек, которого миллионы видят на экране, но мало кто знает в реальной жизни. Он одинок, не женат, детей не имеет. Его дом – тихое место, где он проводит время с котом, читает книги и пишет. Он занимается благотворительностью через свой фонд «Промиш», помогает детям, заботится об экологии. В отличие от публичного образа, в жизни он сдержанный, вдумчивый и немного грустный. Возможно, все пережитое оставило след, который не видно, но чувствуется. Он живет скромно, не любит шума. Но при этом остается одной из главных звезд Кореи. История Ли Мин Хо – это не просто рассказ об актере. Это путь человека, который, несмотря на боль, страх и одиночество, смог стать символом стойкости и надежды для миллионов. Спасибо вам, что были с нами до конца. Мы искренне благодарим всех зрителей со всех уголков мира за внимание, интерес и поддержку. Если вам понравилось это видео, не забудьте поставить лайк, подписаться и нажать на колокольчик. А в комментариях обязательно оставьте флаг своей страны, ведь так приятно видеть, что нас смотрят по всему миру. До встречи в следующем видео. Ваша поддержка – наш главный вдохновитель.